Good morning, Doctor. And a good morning to you too, Elsa. You look radiant. Thank you, Doctor. We haven't been seeing much of you lately, Elsa. You've been missing appointments. I'm sorry, Doctor. I've been feeling much better. That's very good to hear. And what has brought about this improvement? It's the new man in my life. He's convinced me to fight my addiction. Ah, the policeman from the newspapers. How has he coped with his fall from grace? He can finally see things from a human perspective, rather than the ivory tower he created for himself. It's making him stronger. It's making me stronger helping him. You wouldn't make a bad analyst yourself, Elsa. Should we swap seats? We're both finding we have a lot to live up to. And what is that? In my case, Lou. He went through hell along with me and still came out smiling. In Cole's case, his friend, Jack Kelso. Kelso? You've heard of him? No, I just like the sound of his name. Cole and Jack are working on a case together. Is Jack a policeman too? No, he works for the district attorney. What? He's a special investigator. I thought you didn't know him. I have never met the gentleman in question. He has been looking into Lou's case. Cole thinks it might be linked to some fires he's investigating. You look pale, Doctor. It's cold in here, Elsa. I think I'll close the window. Why are you looking at me like that, Elsa? You arranged for Lou to work at Elysian Fields, Doctor. Your fears are unfounded. I meet many people in my line of work. There are many ways that people can be helped. Finding them work is just one of them. I don't believe you, Doctor. I've seen you with Monroe at the club. I'm sorry that you have come to that conclusion, Elsa. I've always so enjoyed our conversation. I can see your future, Elsa. And Cole, the policeman. And Jack, the investigator. It's an unfortunate and grisly end. I've come to help you, Doctor. To help you cross over. All your sins will be forgiven. The next lie. Что ж, дорогие друзья, я вас приветствую, меня зовут Иван, вы на канале Фолиота. Шестое дело, отдела поджогов, заключительное дело в этой игре. The Different Kind of War называется. Другая война. И вновь мы играем за Джека Келса. За Call of Helps мы уже отыграли в предыдущем DLC, если вы помните. Вот, покоцанный такой наш Джек. За ним охотятся уже все, кому не лень. Полиция, Elysian Fields, бандиты все, в общем. И, как вы видели только что во вступительном видеоролике, наш, походу, газовщик этот, который поджигатель, похитил Элизу. Не то, что похитил, наверное, спасти ее хотел в большей степени от доктора Фонтейна этого, которого он, собственно, и уничтожил. Что ж, события развиваются уже ключевыми образами здесь. И нас ждет кульминация, развязка вообще всех событий, связанных с Elysian Fields, с коррупцией вообще в целом. Очень интересно будет. Для начала рекомендую посетить вас, вам вот эту вот организацию. How many guys you have working here, Pop? Who's asking, son? It could be official or unofficial. Depends on how you want to play it. You should get to a hospital, son. That arm of yours appears to be letting in daylight. Save the pity for the other guys. They're the ones who need it. I'm looking for a big cowboy who works pest control. Does he work here? We don't have anyone like that here. You sure? I'm not the type of guy you want coming back. Yeah, I'm sure.
Так, здесь у нас лежит газетка. Какая там уже 12-я, по-моему, да, по счету? Вот. Crusade against. Мертвый Кортни Шелдон, да, замочил все-таки его Фонтейн. What have you got? Looks like a drug overdose. Передозировка. Get away from him, Phelps. This is my case. Shut your fucking mouth. Since when does a bagman work a case? I knew this creep wasn't on the morphine heist. Victim of his own product. Hey, detective, can we back it off a notch? This is getting out of hand. Time to talk and a time to shut up. Now is the time to be quiet, son. Courtney Sheldon was a corpsman, Roy. He served his country. He went out with a medical kit and an Army 45 into places that made the Valley of Death look like a picnic. He was either naive enough or dumb enough to get involved in the Suburban Redevelopment Fund, along with the mayor, the DA, Monroe, and a certain crooked cop. He was involved in the morphine heist, but he has a puncture wound in his jugular, which makes this a murder case. He was a better man than you'll ever know. You say one more word about him, and I will blow your fucking head off! You finally lost it, partner. I have a pretty good idea why Sheldon's dead, and I know about Monroe. Your vast, corrupt future is draining away as we speak. I got better things to do than argue the rub with you. Ну вот и вали. Stay with him until the coroner gets here. Make sure technical services bags the evidence. If you let this creep anywhere near it, I'm looking for you. Yes, sir. You know, Phelps, you're not the worst. Молодец. Фелпс, молодец просто. Thanks, Herschel. Этого ублюдка на место поставил. Ну, не на место, конечно, поставил, но посадил его так, что там тому и вякнуть-то даже нечего в ответ. Приятно, приятный момент такой. Так, ну что ж, едем дальше. Борьба с вредителями. Вот так, что у нас там? А, ну еще надо съездить в то место, где работал наш здоровяк. Этот нам сказал, что он работал каким-то там отравителем насекомых всяких разных. Уэстлейские. Блин, короче, не вижу отсюда, не выговорю никогда слово это. Оно какое-то все полуразобранное, что ли? А, нет. Нормально. Так, вот, у нас еще один здесь товарищ. I'm looking for a big cowboy that does extermination. Anyone like that working here? Well, I wouldn't want to get anyone into any trouble. We could do this the hard way. An address? Yeah, he lives in a bunkhouse on the remains of the old Rancho Rincon. Thanks. Ну, понятно еще, где же ему скрываться. Там, где искать никто не будет. Молодец, правильно, спрятался. А вы знаете, я ошибся. За Фелпса-то нам дадут еще поиграть. Видите, вот сейчас мы за Фелпса будем играть. Прошу прощения. Cole, you made it. What's this got to do with me, Rusty? Dr. Fontaine, prominent shrink. Dead in his patient's room. Spine snapped like a twig. The suspect is one of his mental patients. I've met Fontaine. His last patient was Elsa Lichtman, Cole. She's missing. Nurse said that she saw some big Boris Karloff type carry her out of here. The best thing that you can do to help me, Rusty, is let me take a look around. Sure thing, Cole. This one. Молодец, Расти. Спасибо хоть на этом тебе. Это когда мы с тобой были в напарниках, ты всю дорогу мне мешал. Сейчас хотя бы, блин, не мешает оглядеться. Так, ну что ж. Такая вот интересная приемная у Фонтейна. Знакомая нам уже до боли. Почти что все газеты здесь проходили. Ну не почти все, часть. Так, ну что, с чего начать-то? Папка тут какая-то. А, во, шар. На нем кровища. А прикольно таки сделали разработчики, да, перемежая так с Келса на Фелпса. Таким образом, все сужая кульминацию этой игры. Так, вот у нас какие-то тут есть бумажки.
Кислогений, которого мы коллега выпустил на себе пробил. Ясно. Так, дальше. Тут что-то есть. Сойера. Морелли, Сойера. Да-да. Доктор lost control. Смотрите-ка. Доктор Фонтейн накосячил очень сильно со своим поджигателем. Не смог за ним уследить. Так, все вроде больше здесь. Ну вот Морелли мне только еще знакомые. This was not our arrangement. Your associate is over stupidus. А, оверстеппинг. Переходит всяческие границы, в общем, да? Интересно. Так, и здесь у нас психиатрическое заключение о нашем пациенте. Поджигателе, так называемом. Ну что ж. Исчерпывающая информация. Так, ну все, вроде на этом. Блин, длинная какая. Чтиво. Лиланд Монро. Так, тут у нас наркота. Вероятно,
та, которую Корти Шелдон Фонтейну отдал, да? Невероятно. А? 100%. Looks like Fontaine has finally dispensed his last treatment. Текс. Что это такое? Еще звук такой. Неосмотренные улики. Смотрите, к чему здесь не все что ли смотрели? Что-то я не пойму. Бред какой-то. Вроде бы все. Блин, что-то мне не нравится. Так, ладно, давайте осмотрим стол. Вот стеклышки какие-то валяются тоже. А, ну это когда он разбивал, наверное. Good doctor has been marking this map. Такая, что такое у нас? Штрих. Давайте отштрихуем. Такой-то туннель, что ли, или что это такое? Дорога какая-то. На дорогу смахивает. О, все. Edward Grove, McCarthy Vista, Crescent Heights, Rancho Escondido. Do those names mean anything to you, Herschel? Yeah. Знакомые все. How come? Название. Ранчо Эскондидо. Ага. И газетку еще надо попробовать подложить. А все три, если их подложить, нельзя, наверное. All being built in the path of the freeway? Ага. Ну я говорю, как-то взаимосвязано. Новая дорога, которую там 3 миллиарда, да, хотят выделить государство, строиться будет, наверное, на участках тех сожженных домов. Как интересно. Так, что ж, и последняя газетеночка. Лицо прогресса. Down, Leland. Control is of the essence. Keep a voice down. You know how much these bitches charge for lunch? Fuck them! Leland, you will not solve our problems by announcing them to the general public. We only speed ourselves on our way to the gallows. He's your imbecile, Harlan. Get him under control or get rid of him. Speaking of which, I've had to dispose of our young medical student. Certainly are a cold character, Harlan. He has a friend called Kelso, who knows all about the development on Normandy Avenue. I know about Kelso. And you thought it unimportant to inform me. I thought I could take care of it. And have you? No, I haven't. Kelso works for Bence. Is he reliable? No, he's totally unreliable. But he has so many pernicious habits, he's got nowhere to run. Can you take care of Kelso? Don't push me, Harlan. Get rid of the fruitcake. No longer necessary. I'll take care of you, Kelso. Как интересно. Даже Монро офонарел от хладнокровия Харлана Фонтейна. Прям маньяк форменный, блин. Доктор Ганнибал Лектор. Мой любимый. Так, последняя была газетка. Так, и что у нас здесь? Здесь у нас стеклышки разбитые. Как я уже сказал, это у нас наш дружбан, когда выпрыгивал. Ваше же творение вас уничтожило, доктор Фонтейн. Да-да, Франкенштейн. Так, что у нас в левой руке? Ничего нету. В правой руке что-то есть. Зажигалка.
IH. Что это значит, интересно? IH. Ну, ничего такого интересного, в общем, нету у него. Так, ну что, все мы осмотрели или еще не все? Вообще должен скриптовый ролик сработать. We need to find Elsa. Да. There must be something that links the big guy to the shrink. А, смотрите, связь какая-то должна быть. Нет, уходить нам еще рано, друзья мои. Нам очень рано уходить. Да, что-то я там на самом деле в этом деле папки в этой не. На столе вроде бы все. Вот здесь что-то я, по-моему, не все до конца исследовал. Может, пальчиком надо постучать по всему, что здесь написано. А, во, да. Прошу прощения, друзья мои, за то, что так немножечко потянулось время из-за этого. Все, остальное вроде бы там. Вроде бы не надо ничего, нет, не простукивается. Так, ну это я заново читать уже не хочу. Ну все, вроде надо закрывать. Скриптовый ролик должен сработать сейчас уже. Да, во, отлично. Jack was wrong. It's not about insurance, it's about eminent domain. What are you talking about, Cole? The government reclaims the land in the path of the freeway and pays the improved value of the land with the new houses sitting. Ах, вот оно что. Worst case, they get their money back. But the syndicate pockets millions on the improved value of the land. So where does Jack's boss come into it? He's the key. He carries the insurance. The insurance proves how much the houses are worth. And they're worth nothing. Firewood, all of them. That's about as neat a scam as you could imagine. How are we going to prove any of this, Cole? Doctor's dead. Monroe nearly bled to death. If they get Jack... We need the firebug. The Okie cowboy. Get him, get Elsa. Get him, get all of them. Ну что ж, я говорю, тут даже покруче, чем со страховкой, заметишь, на делишке. Будет сложно выследить. Так, и нас переносит за Джека Келса. Ранчо. Бараки на ранчо Ринкона. Да, у нас заброшенное ранчо. Ночь. Аптека, улица, фонарь. Стрёмно. Ночью, как всегда, заставляет ночью в какие-то, блин, подворотни лазить. Ага. Сейчас тебе прямо так и ответили. Давай, выбивай. Так, ну, судя по всему, тут явно кто-то обитает. Вон горелка газовая. Это же не горелка, это этот самый, как его? Огнемет. И этот огнемет на войне использовали, дабы выжигать норки эти японские. Они там прятались. Ну, как вы помните из всех видео вставочек этих, которые нам прошлое показывали о нашей бравой компании Келсо, Фелпса и Кортни Шелдона. Так. Ну, здесь особо разглядывать все это бесполезно. Это никаких улик нам осмотром не даст. Никаких дивидендов, я бы даже сказал. Так, а нам надо... Так, в комнату пока рано заходить. С оригами. Что-то я забыл. Что-то запутался опять. С панталыку меня сбили. Ух ты, Томми Ган, да? Похож, во всяком случае. Ну что ж, вот и комнатка с оригами. Сколько их тут много.
интересно, что они символизируют. Я имею в виду в представлении этого товарища. Сожженных им жертв. Туда их очень действительно много. Так, а на улице у нас что-нибудь есть, интересно? Да, что-то я не вижу ничего. Кроме переходов в смежные комнаты. Так-с. О, еще одна оригамка. Все, больше не приближается никак. Не приближается никак. Ну ладно. Quite a flock you got here, kid. Да, хороший вопрос. Здесь ничего. Там опять выход на улицу. А здесь тоже выход на улицу. Ну, я думаю, вы мне простите такой долгий осмотр, когда этого делать здесь практически не надо. Ну, что-то я... А, забыл я про... Вот, да, шкаф на кухне. Здесь есть клапанок этот, регулятор давления жидкости газа, который там постоянно переворачивали, если вы помните, да? Так, ну это вот важная улика. Так, ну что ж, давайте осмотрим столик с оригами его. И не говори. Так, карта с туннелями. The river tunnels. This guy's a tunnel rat. Ну, понятное дело. С такой внешностью. Он очень высокий. Вон он, видите, стоит на заднем плане. А вон Кол Фелпс посерединке стоит. Отлично. Чувак еще, оказывается, и... Мертесен, в общем. Айра. Ты же блудный сукин сын. Так, ну что ж. Peterson, I'm going to need some help. I've got Monroe, Fontaine, and all the others. It's all tied up nicely. It goes all the way to the top. Meet me at the LA River Tunnel entrance just north of the First Street Bridge in half an hour. Don't ask questions. Just be there. This is DA's investigator Jack Kelso. I have an urgent radio message for Detective Cole Phelps. Mm-hmm. Ну что ж, Вилшевское отделение полиции. За Кола Фелпса нас опять переносит, да? Go ahead, KGPL. 11K, see the man. A 207 just occurred on the spillway north of the First Street Bridge. DA's investigator Jack Kelso reports a kidnapping suspect outstanding in the LA River tunnel system with a hostage. 11K, I'll go that. 3. The hell is Jack playing at? Like a suicide note. Half the LAPD will be down there hunting for us. We need to get there first. All units on all frequencies stand by. Car 86 Adam is in pursuit of suspect vehicle heading southwest on Sunset Boulevard. Suspect vehicle belonging to Jack Kelso. Described as a Navy Chevrolet fleet line. License number 4, William 0286. Car 86 Adam is in pursuit. I picked up his car. I'll need help to make it to the river. Да, давайте. Короче, полиция вся коррумпирована, ополчились на Нина Келса, хотя он следователь окружного прокурора. Не коп, не полицейский он, это у него полномочий равно мало. Хоть он и следователь, как бы это громко не звучало. Но полиция продажно решили, видите, на него напасть первыми. Не то, что напасть, а кипиш поднять, в общем, первыми решили, потому что он просто там под молотки всех подведет. Так, наша задача его сопровождать, то бишь сбивать. Самый, как преследующий его машину, сбивать надо. Что бы хорошо в Америке, очень сложно заблудиться. То есть, если ты выбираешь какое-то направление, вот этих вот кросс-стритов, там, да, пересекающих друг друга,
Авеню, Стрит и все такое. Они, в общем, постоянно между собой вроде пересекаются, и всегда в нужном направлении все равно выйдешь. Ну, как у нас. Нечаянно, если там, допустим, выбрал то направление, уехал, и все. Полдня разворачивался, еще будешь. Стоя в пробке. Ух, тоже, конечно, конкретно самое выставляют. Пам. Одна готова. Вторая готова. Третья, блин, просочилась. Блин, да что так неудачненько, а? Под конец мне, блин, все-таки насрать умудрился. Или еще это не конец. Дождик такой ночной идет, прям. Нуар! Вот он вам, LA Нуар. Паршивое настроение дождливое. И при этом, жуть какая на улицах творится. Война таки, на машинах просто. Да, обратите внимание, сколько вообще все силы бросили. Джек Келси, я просто шляпу перед тобой снимаю. Так им отважным быть. В одиночку, можно сказать, туда противостоит таким грозным силам, опаснейшим. Бандиты там, все власти вообще, все вместе взяты. Who is this guy? Peterson, assistant DA. What's he doing? He's here to cover our backs. I'm going in there, Jack. No one's trying to stop you. I found this at the ranch house. He's marked his routes. I'll go in here. Cole, you take the next entrance. Biggs, I need you to take the car and cover this spot here. I think that's his failsafe exit. Cole, he's one of ours. What are you talking about? Right where you are. Got it. Got it. Нет, стоять мы не будем. Peterson, you want to be DA? We'll earn your salt. Так, ладно, сейчас будет болтовня, ребятки. Я на этом с вами попрощаюсь и увидимся в заключительной второй части шестого дела. Там мы поболтаем. Всем до новых встреч, большое пока. Yes, he is, chief. You can't imagine what those two have uncovered. It could go all the way to the top. I hope you won't be implicated. So, you're the new Brome Peterson? Looks like it. And you think he'll make it out of there alive? I think he might. He's a difficult boy to get rid of. All right, Peterson. I'm listening. What's your